Друзья, всех приветствую на своем YouTube-канале. Сегодня у нас будет велозаезд, где-то километров на 200. Это будет первый бревет в этом году. Поеду в замок Храповицкого, Володи. Он находится под Судогдой. Мне до туда ехать около 100 километров и, соответственно, около сотни назад. И сейчас иду в гараж за великом. Покажу вам подседельную сумочку. Приобрел себе, чтобы все-таки со спины снять часть веса. Потому что, когда едешь такие дистанции, спина, как говорится, спасибо не говорит, если ты ее нагружаешь там весом. Поэтому сейчас двигаем, там уже дальше все покажу. Друзья, вы не представляете, насколько я сейчас счастлив. Я нес с собой невероятно тяжелый рюкзак. Там было куча всего. Еда, там одежда запасная и так далее. И я первый раз нагрузил свою сумочку подседельную. И просто гляньте. Вот мой велик стоит. Гляньте. Смотрите, какая сумочка. Она такая вот аккуратненькая. Я туда уместил практически все, что у меня было в рюкзаке, включая 2 литра жидкости. В одну сумочку все влезло, и я вообще в шоке. Я обычно все везу сзади, а оказалось, 1500 рублей и цена решения вопроса, чтобы спину не нагружать. Все, сейчас одеваю шлем и стартую. Все-таки немножко уже задерживаюсь. 200 километров впереди. Ой, бля, никуда не хочется ехать уже, ну ладно. Двигаем, друзья, нас не сломить. Путь я еще вам подсниму. Все, друзья, я выехал на трассу. Ветер, как всегда, дует прямо в лицо. Но это классика. Солнышко светит, погода хорошая. На случай, если вечером будет холодно, я взял запасную одежду. Поэтому я вообще не переживаю. Аккуратненько движемся вперед. Сегодня никуда не тороплюсь. Так, друзья, 23 километра уже позади. Я на фоне лошадки пасущейся. Решил подснять немножко остановочку первую свою. Гляньте еще какое поле из одуванчиков. Вот лошадка, их, я так понимаю, ест. Я остановился, сейчас буду пить. И двигаю, в принципе, дальше. Едем, ребята. Погода прекрасная. Приезжаю. Очередной населенный пункт. Дорога хорошая. Ветер. Я тебя полаю. Больше всего в велопоездках собак не люблю. Когда особенно они погнаться могут за тобой. Ну что, двигаем, я считаю. Не очко обычно губят. Проезжаем деревню Драчево и совхоз Луч. Красота! Красота! Итак, друзья, 44 километра позади. Остановился я, вот мой велик, остановился на такой интересной остановочке. Сейчас буду кушать. Вот у меня там получается бананчик и картофельная запеканочка. По правде говоря, друзья, у меня реально слов нет, насколько мне сильно облегчила жизнь вот эта вот велосумочка. Я туда убрал вообще все, что было в рюкзаке, и еду просто. Вот у меня пустой рюкзак. Вообще невероятно кайфую. Нас не сломить. Гляньте, ребят, какое поле красивое. Заезжаем в Судогодский район. Нам туда. И едем, друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь. На самом деле, при мысли о том, что мне еще назад ехать, я такой, не, ну его нахер. Но все когда-то бывает впервые. Первая 200-очка. Никогда еще такого не было. Максимум 150 ездил. Друзья, ребята, остановился я в таком интересном населенном пункте под названием Тюрменовка. 82 километра позади. До места назначения осталось около 20. Ехал я, ребят, на отдельную трассу. Здесь практически нету машин. Это уже трасса, которая ведет на поселок Муромцево. Или на село Муромцево. Как раз таки то поселение, где непосредственно располагается замок Володи. Куда я сегодня намереваюсь приехать, да, его посетить, вам его подснять. Нас не сломить. Гляньте, ребят, какой антуражное, какое обозначение Судогда. Мощь. Итак, друзья, ну вот смотрите, куда-то я приехал. Я, насколько понимаю, это еще не замок. Это только какая-то как пристройка, что ли. Замок, я так понимаю, чуть дальше находится, вон в ту сторону, по карте, если смотреть. Сейчас я туда двину. Такая вот интересная красота. Ну что, друзья, вот я подъехал чуть поближе.
Гляньте, какие интересные здесь кирпичики. Сейчас подъеду туда чуть подальше, где по карте располагается уже сам замок. Блин, ну выглядит эта тема вообще прикольно на самом деле. Вот, друзья, интересная какая карта. Я сейчас заверну, получается, налево, на вот эту вот тропиночку. И по ней, получается, поеду уже туда, к самому замку. Вон, я вижу, уже вдалеке что-то виднеется. То, зачем я ехал 100 километров сюда. Офигеть. Офигеть, друзья. Сейчас подъеду ближе. Гляньте. Это вот, я так понимаю, одно строение. И там, наверное, дальше что-то есть еще. Итак, друзья, ну вот, гляньте. Сзади меня находится вот этот замок, как раз-таки, Володи Храповицкого. И я как раз-таки сюда педалил 100 километров. Но. Как раз-таки, вот, ребят, чтобы вы знали, как раз-таки сегодня он, к сожалению, не работает. То есть именно 10 числа. Туда, внутрь я попасть, к сожалению, не могу. И подснять, наверное, более детально все-таки не получится. Вот он сзади меня. Его, в принципе, видно, я думаю, на камере. Также здесь очень интересные такие обозначения сзади меня. И фотография, как этот замок выглядел в былые времена. Вот можете глянуть. Раньше он был вот таким красивым. В принципе, он и сейчас очень красивый. Вот, ребята, гляньте на замок уже с офигенного ракурса. Нашел прикольную площадочку смотровую, откуда открывается хороший вид на замок. Просто посмотрите, мне кажется, это просто что-то невероятное. Какой он большой. Какой он большой. Было бы еще классно зайти внутрь, но сегодня он не работает. Такое вот веселье, ребята. Башня. Черепица наверху. Красота, красота, красота. Ну вот, собственно, ради такой вот красоты сюда я ехал. Блин, гляньте, как он смотрится офигенно. Мне очень нравится, я доволен. Сейчас найду какое-нибудь место, где можно будет сейчас посидеть, перекусить, отдохнуть, скажем так, и уже буду собираться двигать назад. Ну чего, друзья, гляньте, какое озерцо я нашел. Вон там вдалеке виднеются какие-то арки, тоже какое-то древнее строение. Здесь вот такие классные скамейки. Здесь я решил остановиться, немножко передохнуть, покушать. Тут еще очень интересный мостик. Тоже сейчас вам покажу. Прикольно, прикольно. Смотрите, ребят, здесь еще одно такое болотце. Или озеро, да, сверху затянутое тиной. Я так понимаю, что эти водоемы как-то соединены, потому что я здесь слышу звук воды. Возможно, какой-то подземной трубой. Ребят, напишите в комментах, кто знает. Может быть, действительно между этими двумя озерами есть какое-то подземное соединение, и вот это может быть его часть. Затонувшее дерево. Вон у меня там велик вдалеке. Кайф, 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 кайф. На этот прием пищи из еды у меня крекер и паштет из свиных мозгов в составе. Как, в принципе, почти во всех паштетах покупных. Всем приятного аппетита. Ну вот и все, друзья. Посидел я, немножко покушал. И, соответственно, двигаю уже назад. Еду сейчас вот по такой интересной дороге, без асфальта, по которой я подъезжал к озеру. Прыгать на вот этих вот ямках после 100 км что-то уже не очень приятно. Но в целом все окей, все окей. Двигаю домой. Там по пути я видел еще шава интересное, поэтому скоро сейчас заеду и поем уже по-человечески. Паштет что-то я, короче, не очень он мне зашел. Что-то свиные мозги как бы не сильно по душе мне. Не сильно откликаются, я бы сказал. Нас не сломить. Ну что, друзья, вот как говорил, заехал за шавой. Сейчас буду кушать и двигаю дальше домой. Едем, ребята, едем. Уже подустал довольно сильно. Но нас не сломить. Сейчас буду проезжать деревню под названием Новая. После нее будет деревня Мошонка, или как ее там. И там, соответственно, остановлюсь попить и двину дальше. Ребята, я проехал уже 136 километров.
Где-то 30 с лишним километров было вообще без остановок. Это вот первая моя остановочка. Просто хочу быстрее уже домой приехать, задолбался крутить педали. Осталось еще около 70 километров, где-то 68. Остановился возле такого прекрасного храма или церковь. Вот, скамейки здесь не нашел. Сейчас вот сяду на этот камень, короче, и буду пить воду. Что-нибудь перекушу, какой-нибудь шоколадный батончик, и все, и двину к дому. Ой, сказать, что я устал, но я не знаю, это ничего не сказать. То есть, передается ли вам через экран мое сейчас текущее состояние. Я, кстати, ночь вот эту почти не спал, поэтому такой, как бы, очень сонный. Выпил банку энергетика, чтобы не уснуть за рулем. Я не знаю, можно ли уснуть за рулем велосипеда, но, как бы, чтобы точно этого не случилось, перестраховался. Нас не сломить, движемся в светлое будущее. Друзья, проехал я 152 километра. Кушаю пикник, встал на остановочке. Ой, ну подустал я, да, подустал. Но в целом чувствую, что уже близко к дому. Движемся дальше. Победа за нами. Крутим педали. Движемся в светлое будущее. Итак, 35 километров осталось до дома. Начинает темнеть, сейчас буду включать габаритки и передний фонарь. Встал на остановочку, доесть шаурму, которую купил, получается, недалеко от... где я был-то? Короче, где я был, я ее взял, вот я ее не доел, сейчас доедаю. Потом еще одна остановочка у меня будет в Кавардицах, финальная. И потом будет последний рывок до дома. Движемся в светлое будущее. Ребят, всем приятного аппетита. Ну чего, друзья, осталось мне ровно 15 километров до дома. Последняя моя остановочка в Кавардицах. Заебался конкретно. Друзья, ну чего, все, я уже в гараже. Только что, соответственно, сюда заехал, занес велик. Блин, это было что-то невероятное. Во-первых, я очень сильно устал. Для меня первый раз была поездка на 200 километров. Но в целом задолбался, да. И мне эта дорога, наверное, еще будет сниться. То есть суммарно у меня получилось чуть менее 12 часов пути. Непосредственно время заезда, да, из 8 часов. 7 часов 59 минут. Вообще по кайфу, мощно. Всем спасибо большое, что смотрели этот видос. Показал вам офигенный замок дяди Володи, вот, надеюсь, вам понравилось, хоть мы внутрь не попали, но ничего страшного. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ждите новых видео. Все, я пошел кушать, спать и вообще задолбался.